И всем привет, дорогие друзья, с вами снова я, Ярик. Говорю шепотом, потому что только что ко мне кто-то зашел просто. И просто вышел. Надо заделать будет вот эти вот штуки. Ладно, давайте посидим на кроватке, телевизор я посмотрел. Там кто-то был, я знаю 100%. Там просто какой-то чувак, я даже сейчас могу показать. Вот видите? Вот. Вдруг это ведьма, та, которая хотела меня кокнуть, наверное. Не знаю. Так, ладно, ребята. Потихонечку идем к нему. Блин, дождь. А давай проверим, зарядилась или нет. Она должна была зарядиться. Смотри, вот тебе кабель, вот тебе телефон. Проверим сразу. А, так это обычная доска. Прикинь, ты просто на природу можно с такой штукой ездить, не нужны никакие генераторы. Почему-то здесь этот. И, кстати, что самое странное, Ну что, ребят, смотрите, мы здесь уже кучу часов, уже закат, и я вам скажу, начинает темнеть, из вот этих вот трезубцев исходил какой-то странный звук. Просто вот такой вот какой-то. Из этих манекенов такой же звук исходил. Ребята, а вы как думаете, что еще? Представляете себе в Ну просто вот что и вот это вот такое. Паштет, точно! Обалдеть! Известно, как новые еды. Галеты. Реально, галеты. Он сказал, что галеты. Ладно, пошли. Твердые. Соленый. Чего это вкусно? Да, это супер вкусно. Что это? Просто таблички. Не иди, ведьма и смайли, который, наверное, уже... Вот она, ребята. Это необычные птички, это птички вода, ветра устойчивая. Подлива яблочко, повидло. Какая подлива. Сливки, охренеть, как тут много всего. Это сахар, свеклович. Очень много сахара, почему-то. Тут несколько границ, глюкоза нужна, чтобы воевать. Так, еще паштет, да? Рагу из овощей, салфетка, это что? Кофе! Я тебе не отдам. Давайте. Спасибо, очень много. Кофе. Чай черный, королевский слон. Это очень было интересно сделать такую распаковку. Я даже не представлял, так много всего. Блин, я уже забыл, где наше там место, где я в первой серии был. Ничего не тушится? Нет. Реально? Я духа сидела, но вообще не тушится. Очень прикольный. Так, я, короче, наливаю воду в чайник. Подожди, чайник новый. И вот здесь бумага. Надо... Находим. Голова. Что это за Давай, табличка? Готово. Так, значит, мы берем немножко газку. Зажигаем. Ребята, Ждем, пока вода закипятится. Так, теперь берем ролл с сыром и беконом. Я не хочу такой. Это самый вкусный после куриного. После куриного идет говяжий. Нет, говяжий на последнем месте. Давайте. Так, ты сейчас поплывешь на берег. Мне кажется, что на втором месте говяжий. Доширак говяжий, но ролл там куриный что-то. Ну ладно, плохой ролл там. Самый вкусный. С беконом. Кстати, прикинь, уже начинает выступать. Капец, мощная штука. Смотри, там такой закат. Ого! Смотри, заваривай ролл там и пойдем на диване смотреть на закат. Ты даже ролл не подготовил. Так, давай, что делаем? Ребята, давайте просто здесь чуть-чуть отдохнем, потому что, ребята, это очень... Испугался еще корову. Ладно, Глентик, оставляем это все завариваться. Вот, собственно, вопрос к вам. Пускай завариваются макарошки, а мы пойдем подготовим
палубу для... Диван, топоры, совсем забыл, что мы рыбачили. Так, оторвал. Там кто-то был. И червяк целый остался. Я даже немножко расстроился. Так, смотри, что нужно сделать. Берем, расправляем наше диван и теперь наполняем его воздухом. Ну, это не диван, это кресло. Так. Здесь опять надо вот так вот забраться. Ребята, вы это видели? Ай. На секунду просто не было дождя. Наверное, мне показалось. Нет. Тут опять никого нету. Ребята, я заделал блоком, который у меня был. Пока что будем сидеть здесь. Ребята, мне очень страшно, поэтому лучше выйти. Фу, свиньи. Всё, бежим. Бежим. Опасно. Опасно? Ай!